разумение лидера, разумение или парадигма лидера и его отношение к жизни. Сначала вы должны знать, что такое разумение или парадигма. Now, то, что произошло с Моисеем между первым разом, когда он был у фараона, и то, что уже произошло с ним после пояснения Божьего, после пояснения Бога, разница между первого раза, когда он был у фараона, и второй раз, все остальной раз, называется разумение. Он получил откровение, и это откровение дало уже ему разумение, которое уже определило его дальнейшие действия. Разумение — это не знание. Разумение — это не понимание. Это не есть то же самое, как понимание или понять. Разумение глубже, чем просто понять информацию или принять информацию. Разумение — это не просто информация. И разумение — это не просто знание. Разумение — это не просто понять информацию. Это не просто понимание информации или знания. Разумение глубже, чем эти все двух понятия. Разумение — это совокупность того знания, принятые знания, то есть совокупность тех знаний, которые вы приняли, принятые знания, которые стали диктовать и управлять ваши поступки. Это то, что мы называем разумение. Так что ваше разумение определяет ваше отношение к жизни. Ваше отношение определяет ваше отношение к жизни. Ваше разумение определяет ваше отношение к жизни. Разумение — это не то, что вы поняли. Вы можете понять что-то и все равно не позволить этому пониманию руководить вами. Допустим, кто из вас еще курит в этом зале? Стесняетесь. Мы тут искренне перед Богом. Вы понимаете, что опасно курить и нехорошо курить? Потому что там, в этой пачке сигареты, там пишется: Минздрава предупреждает. Вот эту инструкцию и предупреждение, которое там написано по-русски или по-украински, что Минздрава предупреждает, что курение опасно для вашего здоровья. Сам тест этот понятен вам или нет? Понятен всем. Потому что это по-русски написано или по-украински. То есть у нее есть понимание этого, но у нее нет разумения. Она поняла инструкцию, но не поступает соответственно этой инструкции. Значит, это знание для нее еще не стало разумением. И разумение тогда получается совокупность той информации или того знания, которое проникло в тебе и стало частью твоей ценности, и стало определять и управлять твои поступки. Так что разумение сильнее, чем знание. И разумение сильнее, чем информация. И разумение сильнее, чем учеба. Вот почему многие из нас мы учили английский и не говорим по-английски. Многие учили иностранные языки французский и не говорят по-французски. Вот почему человек считает, что я христианин, я знаю, что мне не надо это делать, но я все еще это делаю. Я понимаю в голове, но я не пропустил это с моей головы, ниже я не разработал, я не отрабатывал это в своей системе жизненной пути, чтобы оно пустилось и начали влиять на мой характер и на мои поступки. Когда знание, накопленное знание, начинает влиять, оказывать непосредственно влияние и диктовать ваши поступки в жизни, становится то, что мы называем разумение. Я хотел похудеть 2 года тому назад. Я понимал, что надо похудеть. Но не получилось, короче. Вы знаете почему? Я знал, что все то, что нужно делать по бумаге, я не делал. Но в прошлом году, май, я сказал на духовном совете, что я ошиб похудеть. Для этого мне уже пришлось начинать перестать вермишель, рис, кушать, после 7 кушать, шоколад вообще перестать, отрезать и так далее. И тогда начинает получаться. Я понимал, что нужно делать это раньше, но оно не стало разумением. То, что управляет вашей жизнью, не то, что вы знаете. То, что управляет вашей жизнью, не то, что вы поняли также. Не то, что вы знаете, управляет вашей жизнью. Не то, что вы поняли, управляет вашей жизнью. А управляет вашей жизнью то, что стало вашим разумением. То, что стало разумением. Поэтому, когда вы читаете Библию, особенно притчи,
Înainte și stat mnogași a razumenie, numai le poiele, nu vene poiele. E trei veși, care idut meste. Ana nașinaisa znanie, razumenie i mudrost. Človek ni može biti mudrim, paka on ne priobретет разумение. Только люди, у кого есть разумение, поступают благоразумно. Только они становятся мудрыми. Поэтому Иисус сказал, что человек, который строит дом на песке, похож на неблагоразумный, не мудрый. Но он не использовал слово мудрый. Он говорит, что человек также, который строит свое здание на камне, есть благоразумный. Благоразумный, значит, у него разумение. Поэтому, благодаря тому, что у него разумение, он стал мудрым и поступил мудро. Нету мудрости без разумения. Разумение. Вы получаете информацию, и для некоторых из вас становится откровением, а потом для некоторых из вас становится только разумением. То, что она стала откровением, еще не значит, что она стала разумением. Проповедники, сколько у вас уже откровений было, и вы уже отпроповедовали их, и сами уже забили. Не стало разумение. Так что откровение это не разумение. Разумение, поэтому есть только та часть накопленной информации, накопленного знания, полученных откровений, которым вы позволили проникать через вас, внедриться в вашей системе ценностей и поступков, и которые стали диктовать ваши конкретные действия. Вы как лидер, чтобы вы обратили внимание на ваше разумение, потому что ваше разумение определяет ваши поступки, ваши отношения. Я проповедую на тему разумение и ваши отношения в жизни, к жизни. Ваше разумение и ваши отношения к жизни. Ваше разумение определяет ваши поступки. Ваши поступки определяют ваши отношения к жизни. И если вы лидер, и у вас нет прочных, фундаментальных, здоровых разумений, вы никакой не лидер. Вы можете учить людей, вы можете рассказывать людям, но вы сами обнаружите, что вы не способны жить, как вы рассказываете. Потому что то, что вы рассказываете людям, то, что вы преподносите людям, вы не позволили это прежде стать разумением для вас. Вот поэтому у нас есть то, что называется размышление. Размышление позволяет полученной информации или знания стать разумением для нас. Практика, поступки позволяют полученной информации или знания стать разумением у нас. Ваше отношение к жизни, все зависит только от одного, от вашего разумения жизни, от вашего разумения вообще. От накопления разумения, которое у вас есть. От совокупности того разумения, которое у вас есть. Той информации, которую вы позволяете стать разумением для вас. Вот это определяет все ваши поступки. Особенно как лидер. То, что я обнаружил. Лидер лидирует и ведет не только своими словами или учениями. Лидер ведет не только своими поступками даже. Лидер ведет других не только даже своими примерами. Лидер ведет других своим разумением. Что я имею в виду? Вы имеете определенное разумение, то есть вы живете как-то по определенным ценностям. Лидеры, проповедники, пастыря, бизнесмены, ваши работники или подчиненные на самом деле больше всего практикуют не то, что вы просите им делать, а то, как вы поступаете. Хотя вы даже им не говорили, ваше разумение переходит на них. То, что вы даже не говорите вслух, из вашей жизни, из вашего характера, переходит на людей. Почему? Потому что люди принимают, скорее всего, то, что есть у вас как разумение. Они улавливают невидимые, вроде бы, невысказанные поступки и отношения, которые у вас есть в жизни. А мы думаем, что мы должны только говорить правильные слова, и люди будут поступать правильно. Не всегда. Поэтому Иисус сказал, что если ты что-то делаешь в тайной комнате, оно станет явным. Что Иисус имеет в виду? Занимайся собой сначала.
Работай в тайной комнате, никто не видит. Твои тайные вещи, то, как ты работаешь над собой, то, как ты себя приводишь в порядок, потом наружу будет отражаться на других людей. Твое разумение, тайное, внутреннее, то, что никто не видно, не замешано, это больше всего видно в тебе, через других. Ты учишь больше этим, чем твои слова, чем твоими словами. Разумение и отношения. Разумение можно также называть для людей, которые грамотные, которые, образованные. Можно сказать, что разумение это твоя парадигма. Твое разумение это твоя парадигма. Это не просто система твоей ценности. Те ценности и уверования, информации, которые определяют конкретные поступки твои. Притчи, 4 глава, 7 стих. Притчи 4:7. Первый стих, 4 глава говорит: слушайте, дети, наставление отца. И внимайте, чтобы научиться чему? Он говорит: слушайте, дети, наставление отца. Оказывается, это еще ничего не говорит. Ты слушаешь информацию, наставление, это еще ничего не говорит. Но цель этого всего — научиться разуму. К чему это должно привести все? Дети мои, слушайте наставление отца. Я отец, допустим, я говорю. Ты слушаешь. Но к чему это все ведет? Чтобы научиться разуму. Что значит научиться разуму? Чтобы это наставление, которое ты слышишь, могло стать системой ценностей, которые определяют твои поступки. Разуму, разумение. Так что цель информации это не знание. Цель информации это не знание. Цель информации, наставление, учение, все это есть что? Разумение. Разум, разумение. Поэтому он говорит, что дети мои, слушайте наставления отца, принимай все это делай, чтобы все это могло тебя привести к тому, чтобы научиться разумению. Слушайте, внимайте, все для одной цели. А для какой? Научиться разуму. Получается, что разуму надо научиться. Надо делать его, надо научиться. Всю эту информацию, все цели, чтобы это могло стать цементированной у нас, если вы хотите. Чтобы она могло войти в нас и стать разумением. Поэтому сколько раз ты не послушаешь информацию одну и ту же самую, пока ты не пропустишь и не перевариваешь его, чтобы она стала, примешь его, чтобы научиться разуму. Никогда оно тебе не принесет пользу, ты никогда не будешь поступать согласно этим наставлениям и информациям. Только когда информация и знание становятся разумением, ты становишься мудрым человеком. Потому что мы думаем, что мудрость, все хотят быть мудрыми. Все хотят быть мудрыми. И вы знаете, как мы хотим быть мудрыми? Помолись, ложиться спать, проснусь, как Соломоном стал. Нет, мудрость не абстрактное понятие. Мудрость это конкретика. Мудрость это не абстракция. Мудрость это результат чего-то. Знаете чего? Мудрость это всего лишь результат разумения. Я вам хочу это доказать. 2 стих. Чтобы научиться разуму. 2 стих говорит: потому что я преподал вам доброе учение. Но то, что я преподал тебе доброе учение, не значит, что ты научился разуму. Я преподал вам доброе учение. Что значит научиться разуму? И как это доброе учение станет разумом? В этом 2 стихе, 2 часть. Не оставляйте заповеди мои. Не оставляйте его. Я преподал вам доброе учение, да ладно. Но я хочу, чтобы ты превратил это учение в разум. Поэтому научитесь разуму. Как? Я преподавал вам доброе учение, но удерживай его. Не оставляй его. Этим самым она станет для тебя разумением. То есть знание приобретенное, пропущенное в себе, переваренное в тебе, удержанное в тебе, они должны диктовать потом. Становится твое разумение. 3 стих. Ибо и я был сын у отца моего, нежно любимый и единственный у матери моей. 4 стих. И он учил меня. Но это еще ни о чем не говорит. Ни о чем не говорит. Сколько из нас учили доброго в детстве? Мало того, что нас учили. Меня всегда учили хорошему, когда я был маленьким. Но Вериос поступал по-своему. Она не стала разумением. Так что он об этом и говорит, что я дал вам хорошее учение. Я это понял. Меня тоже учили вот хорошо. Но потому что я не научился разуму, я принимал это, но это мне не помогло. Поэтому он говорит: не соверши мою ошибку. Принимай наставление, принимай учение, внимай отцам,
No, самое главное превратить все это и научиться разуму. Научить разуму. Как научиться разуму? 4 стих. И он учил меня и говорил мне. Учил, говорил, но это ничего. Не бесполезно, пока не станет разумение. Как оно станет разумение? Читай дальше 4 стих. Да удержит сердце твое, слова мои. Разумение. Когда твое сердце удерживает то, что ты был научен. Знание или информацию, которая тебе была преподана. Да удерживает. Научиться разуму. Да удерживает сердце твое, слова мои. Храни заповедь мои и живи. Видите где? Разумение. Да твое сердце удерживает. Хранить. И тогда ты будешь жить. Когда оно удерживает, и ты хранишь, этим самым это становится для тебя разумение. И тогда ты будешь жить. Жить. И значит, ты будешь поступать правильно, благоразумно. Значит, ты будешь жить и иметь жить мудрости. Приобретай мудрость. Приобретай мудрость. Приобретай разум. Не забывай этого. И не уклоняйся от слов уст моих. Приобретай мудрость. Всякий раз, когда в Библии, особенно в притче, говорится о том, что приобретай мудрость, добавляется тут же приобретай разум. Потому что невозможно приобретение мудрости без разума. Мудрость – это следствие чего-то, на результат и следствие разума, разумения. Поэтому мудрость не падает с неба. Мудрость – это совокупность информации полученной, которая стала определять твои поступки. Это разумение. И когда ты начинаешь уже поступать соответственно тому знанию, тому разумению, тому пониманию, убеждениям, парадигме, которые в тебе, твои поступки мы начинаем определять как мудрыми. Мы говорим, что ты мудрый. Так что мудрость – это конкретное действие, результат, конечный результат знания или следствие разумения. Храни это в сердце. Пускай твое сердце удерживает это. Храни это в твоем сердце. И тогда будешь жить. Так что мы с вами ходим в церковь, получаем проповеди, мы слушаем проповеди, и мы думаем, что это уже все то, что нам надо. Но мы выходим из церкви и не можем жить после. Потому что мы выходим на жизнь и на людях домой, мы встречаемся с действительностью, и все разваивается. Мы расстраиваемся, как будто мы не были в церкви и не слышали все эти проповеди. Почему? Потому что и полученная информация нами в церкви мы не пропустили и не позволили стать разумением. Только когда она стала безразумением, мы пришли домой, наш бизнес, наш круг отношения, и потому что она уже стала разумением, беседели бы. Каким образом она стала безразумением? Мы получили эту информацию, мы сидели, перевернули, перемешали это с возможными вариантами, событиями, которыми мы можем встречаться в жизни. Мы размышляли над этим, мы примеряли это на себя, мы размышляли, мы глотали это, мы переваривали это, мы говорили, что это мои поступки, мы приняли решение после этого. Поэтому оно становится разумением для нас. И когда мы уже встречаемся с действительностью, мы можем благоразумно поступать. Поэтому он говорит, не просто слушайте учение, не просто принимай слово моего, не просто принимай наставление, не просто внимать учение, но храни это в сердце своем, удерживай это в себе и живи. Только после того, как ты удерживаешь это в себе, ты хранишь в своем сердце, только после этого ты можешь жить. Нет разумного, мудрой жизни без разумения. Итак, твое разумение определяет твою жизнь, твои поступки, отношения к жизни. 4 стих очень интересно. Он учил меня, говорил мне, но это все бесполезно, это все ерунда, если ты не будешь хранить. Учил, говорил, но вся цель, да удержит сердце твое, слова мои, да удержит. Этим самым он говорит, да это станет разумением для тебя. Не просто слышай, не просто учиться, пускай оно станет разумением для тебя. Храни заповедь мои. Пускай оно будет разумением для тебя и живи. Храни и живи. 5 стих. Приобретай мудрость, приобретай разум. Разум приводит к мудрости. Не забывай этого. Что это значит? Разумение. Не забывай. Храни. Помни.
И не уклоняйся от слов уст моих. Не оставляй ее. Разумение опять. То, что ты удерживаешь, не оставляй ее. Вся эта глава разумения вообще. Не оставляй его, удерживай его. Совокупность того приобретенного знания, который остается в тебе, переварено тобой и начинает определять твои поступки. Поэтому не оставляй ее. И она будет охранять тебя. Разумение охраняет. Скажи кому-то, разумение охраняет. Поэтому у нас нет охраны. Люби ее. И она будет оберегать тебя. 7 стих. Главное мудрость. Но мудрость не падает, как снег с неба, мана. Мудрость — это следствие, результат разумения. Приобретай мудрость, и всем имением твоим приобретай разум. Видите, он говорит, приобретай мудрость, но разум уже нужно приобретать всем имением. Почему? Потому что разум превыше мудрости.